подписчики, сегодня попробуем сделать камин своими руками из вот старой мебели, старого буфета или шкафа. Для этого нам понадобится картон, либо ДВП, кусок ДВП. Некоторые используют коробку от телевизора плазменного, там, то есть большого размера. Вырезается портал для самого очага, где будет костер и дрова подбрасываться, как так называемый. Потом у меня был кусочек обоев, вот такие под кирпичики. Я буду его использовать, обклеивать именно этот картон. Если кто-то не нашел такие обои у себя, то можно сделать самим кирпичики. В интернете много есть вариантов, где вырезают из цветной бумаги сам кирпичик и приклеивают на белый фон. Либо макают губку, я видел, макают губку в краску и прикладывают, примакивают. Получается как кирпич. Итак, начнем. Для начала нам понадобится снять створки с моего буфета, в моем случае. Выкручиваются петли и снимаются дверцы. В общем, снял я дверцы, уже даже наклеил обои, но не хватило мне там до конца наклеить, потому что я еще обклеил и мой картон. Получается вот такой вот типа камин, имитация камина. И дальше будем сейчас дорабатывать. Итак, чтобы прицепить нашу вот эту вот картонку к самому, клеим на двухсторонний скотч. Наклеиваем полосочку двухстороннего скотча вот на это ребро. С той стороны то же самое, я там уже наклеил. И снимаем защитный слой и аккуратно приклеиваем. Итак, начнем декорировать. В качестве декора я использую багет для потолков из пенопласта. И приклеивать будем тоже тем же клеем, который приклеиваем к потолку. У меня просто была одна полоска такая оставалась, и я решил украсить именно ею. То есть вырезал две полоски вот такой длины у меня будет. И сверху поставлю еще одну. Сейчас вы увидите, как получится в итоге. В итоге у нас получается вот с такими декорами. А дальше нужно сделать дрова для нашего камина, чтобы это было больше похоже на камин. Для этого я сделал несколько деревяшек, нашел, которые скрепил просто саморезами вместе. Сейчас я покажу в итоге, как это все выглядит. Итак, для огня я использовал обычную гирлянду, чтобы выглядел эффект самого огня. Можно использовать фольгу, языки пламени, имитирующие, все по-разному. Но у меня в итоге хватило достаточно этого. Ставьте лайки, если понравилось мое видео. Подписывайтесь на мой канал. Всех с наступающими праздниками. Пока.